Сейся исполняет сокровища благих и жизни подателю. Приди, вселисенный, очистенный от всяких сверных, и спаси блажи души наши. Святый Боже, святый крепче, бессмертный помилуй нас. Святый Боже, святый крепче, бессмертный помилуй нас. Святый Боже, святый крепче, бессмертный помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наши, святые посети, исцели немощи наши, имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресны, во веки веков, аминь. Отче наш, жизнь на небесе, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое. Да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам здесь, и остави нам долги наши, яко же мы остали должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне присно и во веки веков. Аминь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого бы ответа не доумеющий, сидите в молитву. Яко Владыце грешник, приносим помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, помилуй нас, на Тебя Бог повалку, не прогневайся, но на зело, ниже помяни беззаконие наше. Но призри ныне, яко благотроги, но избави враг наших Ты, боси Бог наш, и мы люби Твои. Все дела руку Твоими Твои призываем. И ныне пресны во веки веков, аминь. Милосердные двери отверзи нам, благословенная Богородица, надеющаяся на Тебя, да не погибли. Но Ты избавимся Тобой от бед, ибо иси спасение рода христианского. Слава святи, единосущней, животворящей, нераздельной Троице, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь, Боже наш, слава Тебе, чудо преистинное, набор садовтиная, изобрази пищобраз, небо ёже приёт, полет юныя, яко ниже Божества девы, в нюже впиде утробу, тебо спевающий распоим, да благословит во вся Господа и превозносит во вся веки. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Величай души моя, честнейшую и славнейшую горних воинств, Деву Пречистую Богородицу. Ой, со страной вижу и преславное небо верцет престол Херувимский Деву. Я среди стилищем, ниже возвышений вместимый Христос Бог, и Боже воспевающий величает. Благословено царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Яко Твоя держава и Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Блажен муж Боисакова, Отца, выйди к нему восхожи зело, спаси вы, Сыне Божий, рожися, девы поющие Тебе, аллилуйя. Сильно на земле будет сего, род правых благословится, спаси нас, Сыне Божий, рождися, девы поющие Тебе, аллилуйя. Славы богатства давай Бог, и правы Его время во веки века. Спаси нас, Сыне Божий, рождися, девы поющие Тебе, аллилуйя.
сия во тьме свет пробы, милости пресветлой праведи, спаси мне, Сыне Божий, рождися от Девы поющая ты, аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сын и Слове Божий, бессмертницы, изволим и спасения нашего ради. Воплотитесь, святые Богородицы, и пресвятые Марии. Непреложно почеловечивайся, распнися же, Христе. Егда прииди кончина лето, посла Бог Сына Своего Единородного, рождаемого от жены, бываемого под законом, да подзаконное искупит, да всыновление восприимем, да яко есте сыны, посла Бог Духа Сына Своего в сердца ваше вопиюща, Абба Отче, тем же уже не сераб, но сын, аще ли же сын, и наследник Божий Иисус Христос. Алексея, Ирина, Владимир Алексея, Валентина, Николая, Ирина, Чаток, Андрея, Утрака, Георгия, Сергия, Ирина, Чаток, Ксения, Сергия, Логин, Владимир, София, Валерия, Валентина, Вячеслава, Татьяна, Чаток, Наталья, Петра, Александр, Болящик, Александр, Ива, Сочадами, Дмитрия, Евгения, Наталья, Сочадами, Николай, Болящик, Девица, Ева, Дмитрия, Николая, Болящик, Сочадами, Дмитрия, Григория, Сочадами, Дмитрия, Петра, Сочадами, Ирина, Григория, поспешит, и Отцу Бесхваления воздадит. Слава Повыше Богу, слава Повыше Богу, и на земле Господа нашего Иисуса Христа. Хочется пожелать вам милости Божией. Все было сказано в посланиях и святейшего патриарха, и митрополита Германа. Поэтому пожелать вам еще что-то, да. Вот. Вы все и сами прекрасно знаете. Но самое главное,
что нам сейчас очень хорошая возможность идти и прославлять Спасителя нашего Господа Иисуса Христа. Вот и славьте Его, Христа славьте. Идите к знакомым своим, близким, друзьям, родственникам, да, прославляйте рожденного Господа Иисуса Христа. Тропарь знаете? Знаете, да? Ну давайте вместе прочитаем его, да, тропарь. Обычно, когда приходит славить Христа, то читается тропарь и кондакт праздника. Вот мы сейчас вместе с вами его прочитаем. Если кто-то не знает, не будет знать его наизусть, напишите его на бумажечке. Вот, и можно будет прочитывать в том месте, куда вы будете приходить. Но тогда уж пусть они не жадничают. Ну давайте прочитаем. Рождество Твое, Христе Боже наш! Высияй миром и свет разума, небо звездам служащим, звездой учахуся, тебе кланитесь и солнцу правды, и тебе видите с высоты востока, Господи, слава тебе! И славу Отцу и Сыну и Святому Духу. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Дева Днесь присуществе награждает. Дева Днесь присуществе награждает. И земля вертеп неприступному приносит. И земля вертеп неприступному приносит. Ангели с пастырями славословят. Ангели с пастырями славословят. Волхвы же со звездою путешествуют. Волхвы же со звездою путешествуют. Нас гураде родися. Нас гураде родися. Отрочи млада, привечный Бог. Отрочи млада, привечный Бог. Ну давайте величане споем вместе. Споем? Да. Величание. Живо на Христе, нас ради ныне плотью крошегося, Он без небесния и пречистыя теперь готовы славить Господа нашего Иисуса Христа. Милости вам, Божией, с праздником всех!